Вот такой сугроб придется Маугли почти по пояс откопать, чтобы выехать из гаража. Там у нас деревья хорошо хоть не свалились. Хорошо деревья хоть не свалились. А нам никак не выехать будет. Огромный сугроб. Здесь работы море. Кошмар. И не выедешь ни в какой лес. И там замело, наверное, дороги. Но там еще техника проезжает иногда. Какой-то трактор может очистить, я думаю, в телешах. Это сквозная дорога на дачные поселки. Кто ее знает? Ну, проверим. Если выедем из гаража, мы проверим. Там может замести так, что и не проедешь. Да, вот здесь да, уже снега меньше, но... Во как. В понедельник я поеду только в поликлинику. Угу. Сейчас не будет, да. Не будет ничего. Да, пока все, расчистим, здесь пока... Это тут неделю будем чистить, а снег еще наметает. Будет еще и завтра. Что ты бегаешь? Тебя уже кормили, киса Лиза. Да. Ой. Работы много. Кошмар какой. Еще и поземка. А еще вот тут над гаражами деревья такие могут рухнуть. И все. Никак не спилим. Лесхоз немножко помог. Но немножко. Ну, зима нынче. Ужас. Долго снег идет весь день. А у нас в квартире газ, а у вас уже за полчаса он прорыл здесь. Снег этот отрыл, откопал. Кошмар. Вот тут вот где-то есть пенечек. Под пенечком мои грибочки. Ламулинки, но я здесь их не откопаю. Я даже не знаю, где тут пенек. Мужики там застряли. Нет, у меня ничего. Сейчас копали вон там на углу. Застряли две машины. Да. Ты терпеливо ждала, пока откопают. Ну, зима. Хватай побольше, бросай подальше. Вот тут мы пень потом откопаем. Там фламулины растут мои. Не зря мы с ним здесь расчищали, то есть Маугли здесь расчищал. Пришлось по 12-го возить соседей из частного дома, друзей своих, на полиграфкомбинат. Далеко, наверх. Гора скользкая, потому что такси очень дорого, и мамы их бесплатно отвезли. Наши друзья. Что за шалка там такой? Ты чего тут гавкаешь-то на меня? Красотка ты такая, а? Зайка ты моя. Хорошая собачка, хорошая, кудлатенькая. Иди, иди к маме, иди к хозяйке. Красавица твоя. Очень красивая, очень красивая. Хорошая, молодец. Еще облаяла меня. Что ж ты меня так облаяла, а? 12 часов ночи. Люди тоже приехали с собачонкой своей. Ну ладно. Все на этом. Сегодня день тяжелый был. Но снег перестал идти. Суббота вечером. Уже ночь. Все. Всем пока-пока. Всем пока-пока и до встречи.